Сейчас мы находимся в Музее современного искусства Одессы, в выставочном зале, в котором проходит выставка Федора Татьянича в Рипуле, которая называется «Базмежа я». Меня зовут Андрей Сигунцов, и я ее курирую. О чем эта выставка? Это такая ретроспективная попытка вместить все наследие этого уникального художника, который значительно выпередил свое время, экспериментальными образами деятельностью, идеями и образом жизни. К сожалению, при жизни у него было не очень много выставок, несмотря на то, что он состоял в союзе художников Украины и получал государственные заказы. Но как бы был немного недооценен. И это, можно сказать, вторая после Пинчука выставка, которая захватывает такое явление, как фрипуля в украинском искусстве. О как бы, устройстве экспозиции и о моем таком кураторском решении. Ретроспективный проект этого художника, который был Немного недооценен э, при жизни, но тем не менее его наследие творчества очень актуально в сегодняшнем дне и моменте. И как бы одной из таких главных задач э, моей работы это было актуализировать этого художника в сегодняшнем дне. Выставка называется «Безмежжи я что это за слово, что это за фраза? Это фраза самого художника, который часто, там, проходя там, по Андреевскому спуску, исполняя различные перформансы, благодаря которым он тоже э, стал известен в Киеве, говорил вот, без межи, без межи", и это часть э, его философской концепции фрипули. Что значит фрипули? Фрипулия — это как бы свобода от слова фри и пульсар, кристалл, то есть некая материальная субстанция, которая содержит в себе информацию, память. И вот по версии художника он себя мыслил как таким космическим посланником, который живет вне времени, у которого нет ни начала, ни конца, и основал такую теорию Фрипулия. Его творчество очень как бы, четко можно проследить по философии космистов, но Татьянич пошел дальше и затронул такие темы, как перформанс, апсайклинг, хэппенинг, монументально декоративное искусство, мозаика, витражи. Сложно назвать те методы и те техники, в которых не работал этот удивительный художник. Татьянич родился в простой крестьянской семье в селе Княжича Киевской области в 43-м году. Это достаточно сложное время, и будучи еще маленьким ребенком, он получил травму ноги, благодаря которой был как бы немного обездвижен, и единственным развлечением этого ребенка это было рисование. Так и сложилась у него тяга к творчеству, к фантазии, которая дальше проявлялась все больше и больше. Позже он поступил в Киевский художественный институт на кафедру монументально-декоративного искусства. Выставка начинается с первой работы, которая сохранилась за наших дней. Это 60-е годы. И несмотря на то, что Татьяне учился как бы академическому искусству, мы видим, что она довольно в свободной такой манере. И здесь построение формы идет за счет такой кисти, за счет света, а не за счет академизма, что уже само по себе удивительно для работ того времени. Следующая работа. Это его автопортрет на фоне чеканки, техникой которой он безупречно владел и в дальнейшем получал разные монументальные заказы на оформление различных инфраструктурных объектах, объектов, такие как остановки, заводы, гостиницы и вестибюли ресторанов. Когда Татьянич учился в институте, были очень популярны темы космоса. Несмотря на то, что границы были закрыты, люди все равно думали о чем-то недоступном. И такой популярной темой была космос в условиях холодной войны. И, конечно, многие художники получали э, задание э, там подумать, что-то реализовать в этой космической тематике, потому что известно, что первым человеком э, полетевшим в космос был советский человек, и это безумно вдохновило э, не только художников, но и всех творческих людей. И многие получали заказы на космическую тематику. И, конечно же, и Татьянич думал в этом направлении, и как никто лучше справился с этой задачей, потому что он был, был увлеченным человеком и настоящим художником. Работа ⁇ Калаш ⁇ где изображены его реальные реализованные объекты, которые, к сожалению, до нашего времени... Не дожили, но интересно не только это, а и сама методика, по которой работал Титяниш, это некая система форматизма. Он считал, что любые объекты при правильном композиционном расположении могут иметь какой-то смысл, гармонию, и используя различные вырезки газет, какие-то обрывки журналов, он все время занимался коллажированием и компоновкой. И это работа на тему, в общем, его менее <laughs> на тему композиционного мышления, скажем так. Одним из важных моментов в творчестве Татьянича было конструирование так называемых биотехносфер. Все мы знаем биосферу, это разнообразие всей живой жизни на нашей планете. Но что такое биотехносфера? По задумке Татьянича, это такие капсулы вневременные, которые позволяют людям перемещаться в пространстве, времени. И он был очень увлечен не только как бы инженерным конструированием, но и такой, скажем, декоративной отделкой. И это стало вот сегмент из шести частей, Чуть ли не универсальной такой формулой, на чем построено все его творчество и дальнейшая работа. Здесь мы также можем видеть те же принципы форматизма, про которые я говорил ранее, и технику коллажа. То есть эта техника была близка Татьяниша в силу того, что э, он считал, что не существует мусора, а все есть э, материал, который э, может быть пригоден для творчества. И эти работы как по мне, лучше всего демонстрирует такое уникальное мышление этого художника касательно космической как бы, тематики, потому что космос — это одновременно все и ничего, это некая необъятная материя, и ты тянешь, благодаря своей философии, постигает это и демонстрирует в своих работах, в частности, этих коллажах, сегментах. Продолжая говорить о сегментах, здесь находится работа, которая, как мы видим, была не просто придумана, а еще и схвала на художнюю раду, что само по себе нонсенс, потому что любые проявления какого-то там свободного мышления очень жестко пресекались, и можно было иметь большие проблемы. На этом чертеже мы видим раскладку биотехносферы по сегментам, и также это одновременно не только летающий объект, а если мы будем смотреть сверху, это и плавающее судно, это и как бы такой железнодорожный транспорт, то есть это вот универсальный объект, в котором мог бы находиться человек и перемещаться в пространстве, там, вселенной о чем говорили философы-космисты. Конечно же, это не настоящий как бы, объект, который способен действительно улететь, но что самое важное, что это идея этого объекта, и можно думать дальше в этом направлении, что и делается в принципе как бы в наше время. Следующая работа — это эскиз биотехносферы, которая была действительно установлена в селе Перемога Киевской области, она простояла там до времен независимости Украины, а после главой селерады была демонтирована по причине довольно смешной. Местные жители, проезжая ночь, думали, что это НЛО и боялись пришельцев, и поэтому было принято решение, чтобы не пугать местных жителей, демонтировать такой объект, созданный Титяничем. Слева от меня обшивка биотехносферы, созданная Татьяничем и предоставленная нам для экспозиции семьей Гриневых. Мы попытались реконструировать в реальном размере этот сегмент для того, чтобы можно было понять, что действительно человек мог бы поместиться, что это не просто художественная фантазия, а вполне себе достаточно четкий инженерный просчет. Довольно сложно э, было придумать, как экспонировать э, подобного рода объекты, потому что это всего лишь такой рулон э, бумаги. То есть у тянешь много работ, кажется эскизным. Но на самом деле главное в них не завершенность и некая качественность, а идея. Поэтому мы придумали сделать такую конструкцию, которая позволяет э, придать объем этому эскизу и попытаться представить как могли эти биотехносферы летать в, в реальности. Справа от меня находится поистине уникальный объект. Это единственная техно, биотехносфера, которая сохранилась до нашего времени и была предоставлена семьей художника, как и большинство экспонатов, и была сделана самим Татьяничем из стекла, пуговиц, и картона. Здесь продолжается тема его инженерного и такого, скажем, технического творчества на тему полетов в космос э, и так называемых биотехносфер. И мы видим, что люди, расположенные по кругу, вполне могут комфортно э, как бы, располагаться какое-то время путешествия и, конечно, архитектурные эскизы и вполне четкие чертежи, которыми мы пользовались для воссоздания объема этой биотехносферы, были созданы Татьяничем вполне профессионально и четко. То есть это говорит о том, что это не просто идея, какая-то утопия. А этот человек не только фантазировал, но и действительно мыслил как бы вполне прикладными вещами, такими как чертеж, геометрия, тригонометрия и разрабатывал свои идеи в соответствии с, научными, с научной реальностью. В рамках экспозиции этого проекта я разместил работы, которые касаются телесности, образа, и всякой земной жизни на красном фоне. То есть это одновременно было и тем фоном жизни, в котором жил Титянич. И как он ее прожил? Прожил ее ярко, интенсивно, как настоящая комета. Вообще экспозиция устроена по принципу космического корабля. Мы видим, что открывается некий портал, и мы видим планету, бесконечность, которая представлена ну, как бы таким вот Безмежжим, то есть я межа. Это как бы микрокосмос, который перерастает как бы в макро и обратно. Эти все взаимосвязи очень четко прослеживаются, поскольку экспозиция довольно в хронологическом порядке размещена, но и есть интересные пересечения за счет размещения работ на определенном фоне. Работы, которые размещены на синем фоне, касаются действительно бесконечности. Также мне удалось найти автопортрет Татьяниша, который был в такой папке, проеденный какими-то жуками. Мне показалось, что это очень интересно. Как и задумывал Татьяниш, природа стала его соавтором. И вот на работе можем видеть некие такие прорези, сделанные каким-то непонятным насекомым, то ли жуком. И, конечно, вот тема женского образа интимного было не чуждо многим советским художникам но так вот с тонким пониманием и неким отстраненным но то же, в то же время психологическим взглядом ты тянешь изображает своих моделей здесь представлена действительно уникальная серия которая никогда раньше не была экспонирована это его эротическая серия которую мне удалось обнаружить в архиве его семьи. И здесь мы видим, что художник не только мыслил там, темой космоса, но и абсолютно свободно и раскрепощенно владел линией и занимался тем, чем занимался в свое время Эдгар Дега, рисуя натурщиц в достаточно таких интимных позах, изображая разные подробности. Но если там, скажем, в рисунках Дега мы видим какой-то налет эротизма, то у фрипули скорее тело как какой-то функциональный объект, который лишен некой, как бы скажем, там, личной притягательности какого-то магнетизма, то есть тело у него выступает как и биотехносфера, просто как бы вместилищем. Женские образы довольно редки в творчестве Татьянича, потому что все-таки его работы были посвящены космосу, космическим путешествиям, таким общефилософским понятиям, как доброта, человечность, этика. И здесь тоже вот представлен один из коллажей, который мне удалось найти, который также использован на там, вырезка из газеты. Сейчас же вдвоем управляемся. Спасибо рационализаторам. Я думаю, что это абсолютно случайная как бы, наклейка, но довольно двусмысленная и тем и интересная, что она как бы одновременно начинает и заканчивает тему женского образа в его творчестве. Также здесь находится один объект, который я решил немного дополнить таким ледовым прожектором. Он тоже исполнен в технике чеканки, и это звездное небо. Этот экспонат подвешивался к потолку и служил таким своеобразным ночником для детей Татьяниша. И по, со слов Анны Татьяниш они познакомились именно под этим объектом, под звездным небом. Одной из важных частей творчества Татьянича был акционизм, перформанс и хэппенинг, в которых он использовал собственно, наручно сделанные костюмы из найденных объектов таких костюмах, которых было множество, он появлялся на Андреевском спуске, на Подоле, провоцируя людей для разговора, для обмена энергиями. Многие, конечно, считали его фриком, городским сумасшедшим, но мы можем проследить аналогичные проявления в европейском творчестве. И благодаря таким художникам, как Ли Бауэри, Фабиола, подобные на первый взгляд, эксцентричные проявления заняли свое место в современном искусстве. И вполне можно сказать, что Татьянич был настоящим перформером и как бы пионером этого жанра в украинском искусстве, начиная там 60-х годов, и был героем настоящим андеграунда в полном смысле этого слова. Также здесь в экспозиции представлены архивные видео, на которых он вместе с, со своими последователями, с членами семьи рассказывает то ли мантры, то ли какие-то сакральные тексты, которые очень также занимают большое место в его наследии. Также, как вы заметили, в экспозиции использовано много текстов. Что это за тексты? Это тексты из тетрадок, дневников и книг Татьянича, которая была всего лишь одна издана. Но, тем не менее, литературное наследие еще не так изучено, как визуальное, но это целая философия, целая вселенная, которая была описана им в литературных там, стихах, в там, коротких заметках. И все эти тексты очень личные, и в то же время они как бы носят глобальный характер. И к каждой работе я намеренно избежал такого, скажем, стерильного подхода с экспликациями, техникой там, и годом создания, заменив это личной трактовкой автора, который я выбрал в его дневниках. И который предложил прочитать э, участникам, там, работникам музея, просто своим друзьям и собственноручно, э, которые их написали. Поэтому мы видим здесь довольно э, разные шрифты, как и творчество Тетяньши, которое было против исключения, а наоборот за включение всего и, и вся, и что э, всему есть э, место в этом мире и вселенной. Здесь находится работа фрипули обурих землян. Она была сделана в такой технике ассамбляжа из найденных объектов. Он действительно считал себя таким посланником, пророком, который объяснит людям, что довольно скоро им придется задуматься о экологии, о рациональном использовании ресурсов. И, как мы можем сегодня уже это вполне это очевидно, что этот художник был прав и что он действительно смотрел в будущее. И, конечно, в его мыслях было то, что наступит эра фрипуля, то есть эра свободной пульсации космоса и Вселенной. Он считал, что нет э, никакого мусора, есть только материалы для творчества, и люди еще не научились их правильно использовать. Здесь представлены работы э, как бы в такой технике, как можно сказать уже апсайклинг. Это некие э, так называемые обориги, которые вешались возле хаты, которые он активно дарил друзьям. Они здесь выглядят как некие инопланетные пришельцы, как некие африканские маски, э, непонятно из какой эпохи то ли из будущего, то ли из прошлого. И они здесь размещены в пространстве, как будто в некой компьютерной игре. И мы видим, что это не агрессивные злые пришельцы, а у них довольно добрые выражения лица. И они в целом как бы добродушные, как и все творчество Титянича пропитано добротой, искренностью и, можно сказать, даже наивностью.